гармония среднего возраста. Если б я с детства волшебником был, а не писакой от скуки, я бы тогда никого не забыл там, на перроне разлуки. Я б никуда уезжать не спешил скорым из детской беспечности. Я бы себя по частям не скорошил в бездну прожорливой вечности. Я никогда не оставил бы мать в той уже прожитой части. Я бы позволил себе постоять дольше на станции счастья. Поезд полжизни проехал уже, еду в купейном вагоне я. Осень за окнами, осень в душе. Что же это, блин, за гармония?